Что? Ты это говорил постоянно. У меня голова трещит. Ось так. Что помогу? Все, больше Ты не нормальный вообще, адекватный человек. трещит. Сказал, голова трещит. И поэтому нужно... У мамы, когда болит голова, она бьет себе по вот так кулаком в башке. Она говорит, что помогает. Саша Жемёхта. Так мама так делала. У нее когда башка болела, она себе била кулаком в башке в голове. Не то. Так. Позвоночник. Чего, разнорабочий? Да, разнорабочий. Я буду летом разнорабочим работать. Это Коля все делала? А, да, я делала органайзер. Где органайзер сравнить? Вот органайзер. Казино. Мне нужен 20-й органайзер. Вот. Так, я сделала 4-й. Сейчас 5-й. Тихо, тихо. Ой-ой-ой. Так, 5-й. Ага, так, а нам надо укрофашисты. Тихо. Так, the average heart. Что это значит? Чего? The average heart. Где это? Первый. The average heart. Обычное сердце. В Это не смысле hurt. обычно? Это hurt, это больно. Hard. Сердце. Hard. Это, наверное, приступ сердца или что? Какой приступ сердца? Это обычное сердце. The average heart это обычное сердце. Сейчас проверим твое знание. Блин, открой окно, почему так жарко? Почему? Средний час? Подожди, что будет? Среднее сердце? Ну, ты что говорю, обычное сердце. Среднее сердце. Да какая разница, обычное сердце? Что значит среднее сердце? Ну, сердце, которое у каждого человека обычное, не сильное, не слабое, просто обычное сердце. Так, passes through the windpipe and into the Что? lungs. Circles around the body, supplying oxygen to the cells. Что подходит? Cells, а не Что cells. подходит к первому? Как ты прочитала это слово? Through. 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 Through? Как through? Да. Только не S, а Through. Ты скажешь, что через 5 минут пойдешь побреешься. Ой, да, побреешься. Через 5 минут. 5 минут прошли. обычное сердце бьется больше, чем 100 000 раз в день. Это какой? F? Один. Ну, скорее всего, это. Ты потом еще подставляй, если что-то будет не подходить, значит, это убирай, это так подставляй, ну, как обычно. А там? Так, а что за просто сердце? Есть второе, это просто сердце. Сердце... Последний, нет? И это liver. Здесь есть liver? А, нет, стой, подожди. Сейчас. Вот B. Сердце, типа, вот это. Типа, дает, что там. Стоп, вот здесь. Да, дает этот. А, so the air we breathe in это B. Да, ты издеваешься? 3B. What's on? C это 2. Уверен? Да. 3 ты сказал, это B? 4 это G. 4 ты что сказал? 4
G. Что-то я сегодня хотела только с одним не помочь. Ну ладно. Мускулы. Не H мускулы. А, нет, третий это A. Третий это A. Почему? Да блин, тут нужно знать биологию. Тут реально, тут не сколько английский, сколько биологии. Тут реально уже дело биологии. Что виндпайп? Да я уже и сказал, что там. Там это кислород, ну, воздух, который мы вдыхаем, типа там в легкие там заходит. Трахея? Да. Фа-фа-фа.